Какие звуки выдают твой акцент в немецком? Heute habe ich Halsschmerzen. Hauchlaut. Ха в начале слова. Hauch обозначает дуновение. Hauchen говорит с придыханием или выпускать воздух. Чтобы произнести его правильно, возьмите зеркало и постарайтесь теплым воздухом на него надышать. Вот это дуновение – ваш Hauchlaut. Heute habe ich Halsschmerzen. Получилось? Пиши в комментариях.